Всім привіт, це початок нової та цікавої серії. І розповім вам. Коротше, три дні працюю, шукаю варіки, але варік знайшов мене сам. Телефонують пацани, підписчики, вони ж е, перекупи і кажуть, є прикольний варіант. Червона спортивна машина заряджена на победу і всього лише за 1300 доларів. Я скидаю варік пацанам, пацани в той же момент їдуть, її забирають. І ось я їду зараз до хлопців і вони вам її будуть презентувати. как так, не переключайтесь, погнали. Зачем нам это приспособление, пацаны? Для, для презентации червоной то спортивной машины? А, а он еще и ключом закрывается? А ключ? замок работает. Серьезно? Конечно. Да ты что? Скарб? Приобрели такую красную ласточку ластилка а, на гайзике. центральный замок против. центральный замок четвертый газ четыре колеса <laughs> це, ну потому что четвертый газ или это связано друг с другом? ну оно в принципе не важно Этот, а, красный цвет заряженный на победу да, да, уже казалось ну вот такая вот машинка сейчас качаем колеса, фоткаем да, и выставляем да. попробуем полирнуть, может чинить не знаю, может может, может и может. повернется. А да. может делать лучше? Не надо. Да, выставим, а потом да? еще что будем делать. Вдруг что. Сейчас за полторы пропихнуть и двигаться дальше. Ну, тебе нравится? Да. Первое впечатление. Да, да. Первое да, впечатление, не да. Не такая уж и спас. страшная. Ну, и такая и корж. Но вот тут бы подкрасить. Под Согласен. Чуть-чуть шпакли, да, накинуть? Нет, а порядочный корчик. Все, все, все. все. Заглянем, как цей дракон запускается. Да наверное, да. Вот так и стояло Ой-ой. А, тут, наверное, болтик сюда, да, вставлялся. Так, вилуй болт. Иначе уволяться этот. Ну что, Дракулита? А что, на магнитоле нема панельки, да? Е, yeah. е. Yeah? А, понятно. Чтобы не угнали. Yeah. <laughs> С полтычка заводится. Когда ну, аккумулятор. когда аккумулятор заряжен. А может отходит, подожди. Может отходит, да. <laughs> а тут что, нет? Тут нет. Не. <laughs> когда-то у Толяна на Жигулях где-то там, это ж снизу было, понял? Вот так вот. Там. Ну, он коленкой просто нажимал. Ехал и пепель. Ну, может. Дракон жив. Аппаратура бешена. Гидрач Пробег 270 тысяч класс. По третьему кругу, наверное. Дворник один. Але присутствует. Со стороны водителя это уже хорошо. Ходовки нема от слова совсем. Ага, понял, понял. Сейчас будет. Вот так вот. Пацаны. Понимаем. А спортом занимаешься? Мы перекупы. <свист> Понеслась. Скажи, что означает рука мастера? Сколько времени? 40 минут? 40 минут и машина превратилась в совсем новый аппарат. Правда, тут бы еще подтычковать вот это все. Со старыми, а, старыми дырками. Да? да, да, все, уезжаю. А. Кисточка у тебя не малярная, что ты будешь делать? подтычковый. Я думал, ты забор красить идешь. Нет. Кашу маленькой дол. И цвет не тот немножко. Не попал в кода. А мы... что он в банке одного цвета, а на этом другого все. Рыжий какой-то. Слаживается. Что краще не красть, да? Идем да, фоткать. Да. Давай, вот так вот, буквально за, за час-полтора часа подготовили машину. Ну, чисто натерли ей, чтобы она выглядела красивее. То, что властник с ней сделать не захотим. И едем фоткать. Что-то она ну, так далеко, наверное, не должна быть, да? Да что? Да? Переключаются же передачи там еще, оказывается музыка на так добро неплохо даже да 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 Но вы и не почувствуете бы меня забанят за авторские права ну машинка получилась ничего, так санечек что скажешь валентине значит садит садит ценит. садит Саня фоточки. своей справой. Делает красивые фоточки. Е, тому що міняємо на натуральне бельгійське. Це на доливочку ви взяли 5 літрів. Які, да? які доливочку? Від заміни до заміни 200 грам. Розказуйте, розказуйте, це ви будете на авторії розписувати. Найкращий це, автомобіль це власний автомобіль. На гарячому піймав. Чекають на оглядане людину і воно вже відкрило, додають 5 літрів масла на доливочку. Бардаль обслуговування власного автомобіля я відношу дуже відповідально. Тому заливаю оливу лише фірми Бардаль. Поясню чому, тому що це перевірений бренд. Він був заснований Оле Бардалем в США. До нас товар приїжджає з Бельгії, що ще раз каже про його високу якість. Посилання на усіх офіційних постачальників я залишу в закріпленому коментарі та в описі під відео. Рекомендую оливу фірми Бардаль. Висока якість, гарна ціна. Півна пройшло з моменту публікації. часа полтора. Ну, да. Уже готовы скидывать нам доручения, уже там ну, куча, куча, куча всяких разных моментов. Едут люди, сколько их едет, я не знаю, но вроде как одни точно должны приехать. Вот там вот она стоит красненькая заряжена на победу. А тут у нас такума. Что-то будет? Не знаю. Не знаю. Это суббота может быть. Давай предсказание. Uh, давай, я думаю. Она а да, да или нет, или в процентах? Ну да или нет. Давай в процентах. Я думаю, 80 процентов, что могут забрать. Хлопцы, как машина, подобается? Да. Пойдет? Да, можно дивиться, можно договариваться. Не забрали хлопцы машинку. Не забрали, да. Ну все, 80% машины. Все. Ну, нічого, може, хлопчик сьогодні скине задаток. Що отак, от один перегляд за день. Тож поки ми з хлопчиками їздили, дуже багато людей нам дзвонили. Об'яснюю, дзвонило чоловік п'ять, і всі то хочуть, то не хочуть, то хтось. Ой, дуже багато моментів. Але ми їдемо додому, довго чекати не будемо. Все, якщо, що, машинка буде продаватися завтра. До завтра. Добрый ранок. <laughs> Ранковый просмотр не закончился удачей. Это уже другие ребята, кто и подивились, но сказали подумай. Начали торговаться, говорят, один на четыре. а за один на четыре мы бы сами забрали. И опять не самое интересное, блин, забываем снимать, да? Ребята все-таки подумали, и это первый раз, мабуть, за сколько, за два или за три года, те, кто подумал, забрали, а потом вернулись. Вот такие вот справы. Овечка продана в плюс 250. Рухаемся дальше. Можем купить что-то интересное. И что это? варик? Это Нифига себе. Со стаканчиком. Можу. Пошли теперь такие. да. Да. С хлопцем, хлопцем разраховались немеченными купюрами. И вот такая отлайба с разированной, одированной балкой. Вот так вот залетела в продаж. Пацаны занимаются документальной, документальной историей. Пойдет косарь 200 с оторванной балкой. Зато на очень-очень хорошей комплектации. А снимаю я это все на телефон, то, что у меня разрядилась камера. И там закончилась память. А что нам жаловаться? Потом тачка. Да вы все равно не купляете. По завышенной цене тачка продается. Что, продать пацанам за тысячу? Они все равно не купят. Ну. За тысячу купим. А это вишен не новый, а просто в натуре что-то подтекло. Дайте за землю. Я, я уже не хочу я, я выхожу, я уже насмотрелся. Ни хрена не понятно. Витаю вас. Привет. Вот так и працюем. Уже, уже, поналетали, уже поналетали. Хлопцы, в очередь. Только не надо драться, как обычно. Не, yeah, мы, мы, свои. А, вы... Мы друг другу вступаем. Я понял. Сколько грошей? Да сколько евро? Тысячу. Чем Не, yeah, ну, Давайте 800. Напишіть в коментарі, що робити з такими ребятами. Спустя пів години куримо одну за одною Куріння викликає залежність, будьте обережні. Але діло не в тому. Дело в тому, що ми побалакали це офіційна сама хренова машина, яку ми коли либо купляли По техніці, двигун. всему этому зауважений вообще не никаких. Она заводится, как спичка, вот так и загорается с полточка. Но там сзади, там где жопа, там жопа. В общем, работы не початый край. Ну, бывает и такая, ничего страшного. Шуточки шутим. Нет. Смешно? Нет. Лана зачекает, да, пока что? А Надо его купить еще одну машину. Его уже смотрят. Надо Набраться на пол. Я ну, ага, ага. в Ничего себе. Вообще, якось не по-людски. Угу. Добрый день. Алабаш битый, Алабаш. да? Ага, ага. Ай-яй-яй. Было не видно этого. Да, было. да. А сзади, она на каждом тут полностью... Ну тут смотри, тут она банан полностью. Паять, да. Тут вот тут. да. Тут все трещины. Понять и Там перекрашивать и перекрашивать. Коротше, по машині. Машина везде в круг з моментами. Я не пам'ятаю, що підсняв, то підсняв. Що не змог, підсняв, то не змог. Клапан закатить. На кожній деталі є якісь моменти. Там дырка, там вм'ятина, там шпаклевка. І ну, варіант такий, що просто займатися благотворительностью, якби не хочеться. Подивились. в принципе, есть чем заниматься, мы это можем сделать, но это все вкладывается в копейку, и ну, оно то не будет коштовать. Поэтому пропускаем этот вариант. Хотя были надежды. Черная полоса, да? да. <laughs> Ланус вообще, да? <laughs> как ты сказал только что? Я говорю, вспомнишь, так плакать хочется за этот Ланус. Да, Ланус жопа. А друга машина, которая жопа, вообще даже купить ей не получила. Слава богу, там в войне плакали. Кстати. Да да. Сейчас бы пацаны на базе, там бы за голову схватились. Не, ну хотелось бы, знаешь, этот, потратить все бабки, типа нормально, там автопарк, гнилых, короче, косых, кривых, ебанутых машин. Да, ну ничего, в пошуках. В принципе, есть чем займаться, есть за что куплять машины. Ой, блин. Это знаешь как хочешь разочароваться в машинах во всех, стань перекупом просто. Да, да, да. Все. В общем, Нет, за нормальную машину надо платить нормально денег или брать, как то кажут, лопату и ты годовать свою семью. Жестко, жестко, блин, ничего не скажешь блядь, корчи, конечно. Таких и отдавать не хочу. Вот реально стоит. Машина, барышня за границей. Мне интересно, сколько за кордоном от коштует такая машина, которую она тут пытается продать за 2500 долларов. То есть там ценник на ней, если бы она на ней уехала, она и продала бы долларов за 500 максимум. Да и то никто не взял бы, это разборка. Да, она заплатила еще за утилизацию. За утилизацию, реально пум -пу пум Да-да-да. Пу -пу. Что -да -да. мы раньше так ума продаст, а чем мы купим еще третью себе машину? <laughs> не знаю. Серый, ну сегодня звонили, так и не проехали, да? Нет. Там уже третий день так звонят, приеду и не приеду. Да. Ничего, все будет у нас доброе. У нас до... Сколько там осталось? В районе 80 дней, 85 дней, до, до, до конца проекта и мы или проиграли или выиграли вот и все 250 что скажешь берем берем мы берем А Смотри, тут так же, же сам. Тот, кто и пороги, вот так гляньте сюда. Жесть. Жесть. Полировщики от А я пороги поварил, давай сейчас покажем. уже. Короче, вроде приварил и порог. Вроде нормально. Вот тут вот так вот это все залепило шпаклевкой. Человек кажется... сварка, Человек кажется 100 долларов отдал. А короче, порог подогнал. Тут дверка замята. И вот под замятую дверку подогнал и кант. Тут нормально вроде в кант, тут под замятую дверку. Бомба. Вы так умеете? Мы умеем. <связываем> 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 Надо постараться, <связываем> да. Ладно. И добрый ранний раночек. Сейчас я перейду до хлопцев. И потом, хайваны сами рассказывают, что так рано утром я куда избежу. Саня, ты скажи, оно готово хоть стоит? Я не знаю. 7 часов утра ты мне звонишь. Утро начинается. Утро начинается. Начинается Ты глянь, как я одевся. Нормально. Покажи ребятам. Перекупа не похож, нет? Да замаскировался вообще. Только кепку и сумку сними и будешь не похож. Да? Да. А жилетку? Жилетку можно оставить. <laughs> Там серый же выходит. Сейчас идет. Сейчас ну, сейчас хай идет. Це точно ця Нет, это точно эта машина? Это точно не ця. Не ця? Я смотрю, она крашена, поганенько, С потеками. Не, не. <laughs> не Короче, мы уже приехали. Серый, зачем мы проехали? За какой машиной? Гарной. Хунда по идее, да? Да. Саня нашел. Поздно было, полдвенадцатого. А сегодня, сегодня в 7 часов утра. Сегодня в 7 утра он тоже спал, как оказалось. Да. Не знаю, что. <сослужит> <сослужит> Реально, в воскресенье в 7 утра ты спал. А, <сослужит> вот там мы добавлялись Віруючи, так? Да. Ну ви йдете, кудись мене ведете? Ми вас нікуди не ведемо. <реш> так ми не знаємо, куди вам треба. Ми вже прийшли. Ви чого запутали ви? Понанюхувались, понакурювались і понакурювалися, сюди позавозили. А я теж дихнула. Я ваші бої головки хлопнула ладошками, і ви не заведете без мене. отпетляло. Какие-то демоны. Фу. Просто, я не знаю, кто в него вселился. Что и что это было, блин? Кошмар. Что тебе не, не пидешь ради корча? Что, где нам ждать? Все, чекаем. Это не страшно, мы не так... человеку идем, ну, так, да, да, не отпить. Надо отпить. Идем куда-то идем. Сюда, да? Что нам ну, нормально? Ну давай запутаемся, следы теряемся нахрен. Теряемся. Жестко. Блин, это нехорошо, конечно, так это пиздец. Саня, все чисто? yeah <laughs> ну она типа это, еще то, там, когда когда фигня то она прям аж лэп такой вот неделю с первого сейчас раза на это доручение вообще прям четко получилось а, 1700 я... можно брать сейчас я еще тут и для а вас контентик сделать, чтобы... и для нас работа такие вот гетс беспорожный без, морожный, без по дороге, рядом. Саш поклевкой на крыше. Мы туда едем, на ну, да, ну, вот и а, а, а... не Хлопцы, а? ну пока месяц вроде неплохо, да? Пока мне нравится. Я а тоже. Так? Нравится. Самое главное, е цена. А цена? А цена на Кюндай Такая, как нема, нема в В Украине. Украине. Да, да, да. Шара. порядочек все нарешті нарешті тих паспорт я короче кладу як сцепа все пока добрий да. бабушку зачем то снімаємо youtube канал є корч. підписуйтесь ставте лайки <laughs> Заметила ж, да? Бабушка-бабушка. Все поняла. Ну что, я клайба. Довезла? Yeah. Вообще, без сучка, без задоринки. Все четенько. Трохи Белочка, мячик. Бобром за столом. Погрыз. Две арки и оба порога. Прям заспевать можно. Вот так вот тут. Бачите? О, это тут вообще прилично очень даже. Дивись, один порог можно не сто 100%. Там вообще шикарно. <связать> <связать> ну а тут, конечно, да. Александр, что? Все mm -hmm. не проехал, получается? Получается, наверное, мы быстрее доехали. Машина-то потужна, спортивно <связать> Класс, мне подобается эта ранковая покупочка. Как всегда, в копилочку до гнилых корчей. Сегодня ничего с ней делать не будем. Поедем, есть шашлыки и жарить мясо. Ля-ля-ля, уже Сколько оно в гараже постояло? Пять минут? Барыги, рвут Рвуть, рвуть, рвуть. <с> глянь. Капот, все ціленьке, каже, мякесенька, теплесенька, майже не гнило. Ну а что, реально стоящий лайк. Заинтересовался, да? Заинтересовался, да, Юрко? Ну конечно. А что ж не заинтересовался? Цена. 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 Цена.